Здравствуйте, это я, Семен и Санек. Мы это будем вот это поджигать. Бля. Картонку. Мы, конечно же, у меня получилось, но у меня случайно я удалил камеру. Ну, Ебанутый хуй. ой, видео. Все, пускай. Смотрите, если вы еще видите. Смотрите, если мы наберем 100 тысяч лайков, Нет. я буду тебя жарить. Если мы наберем хотя бы 50 лайков, мы с вами наберем 50 лайков, тогда я вам покажу, как проверить. Открой, заебал. Правильно, как проверить деньги. Только не зарвёта эта хуйня. Нет, настоящие они или нет. Бля, я что-то Санек, теперь... А вот теперь, Санек, будем... Тушить? Ага. Давай, блядь, дебил, да то Подожди.